у бабушки козел. Русская народная сказка. Как у бабушки козел, у Варварушки седой что за умный был? Сам и по воду ходил, сам и печку топил, сам и кашу варил, деда с бабой кормил. Похвалялся козел, похвалялся седой, семь волков я убью, бабе шубу сушью, а восьмого убью, воротник пришью. Как пошел козел во зеленый лес, во дремучий бор, а навстречу козлу бежит заюшка, бежит серенький. Испугался козел, испугался седой. Уж ты зверь, ты зверина, ты скажи-ка свое имя. Ты не смерть ли моя, ты не съешь ли меня? Я не смерть твоя, я не съем тебя. Уж я заюшка, уж я серенький, в огороды я хожу, все капусту сторожу. Вот идет козел, вот придет седой, по густым кустам продирается. А навстречу козлу бежит лисенька, бежит рыженькая. Испугался козел, испугался седой, уж ты зверь, ты зверина, ты скажи-ка свое имя, ты не смерть ли моя, ты не съешь ли меня? Я не смерть твоя, я не съем тебя, уж я лисенька, уж я рыженькая, по курятникам хожу, я все кур стерегу. Пошел дальше козел, пошел дальше седой, и подпрыгивает, и подскакивает, веселешенько кругом да поглядывает. А навстречу козлу идут семь волков, идут семь волков, семь разбойников. А восьмой-то волк, он голодный был, он 3 года ходил, все козлятинки просил. Испугался козел, испугался седой, завертел головой, затряс бородой. Поскакал козел домой, уж ты бабушка, ты Варварушка, отворяй-ка ворота, принимай-ка ты козла лохматого да бородатого. Конец.